Ветер встретил прекрасный цветок и влюбился в него. Ветер встретил прекрасный цветок и влюбился в него. Пока он нежно ласкал цветок, тот отвечал ему большой любовью, выраженной в цвете и аромате. Но ветру показалось этого мало, и он решил, если я дам цветку всю свою мощь и силу, то тот одарит меня чем-то еще большим. Чем-то еще большим. Он дохнул на цветок мощным дыханием своей любви. Но цветок не вынес бурной страсти и сломался. Ветер пытался поднять его и оживить, но так и не смог. Когда он утих и задышал на цветок нежным дыханием любви, то тот увядал на глазах. Закричал тогда ветер: «Я отдал тебе всю мощь своей любви, а ты сломался. Видно, не было в тебе силы любви ко мне, а значит, ты и не любил». Значит, ты не любил. Но цветок ничего не ответил ему. Он просто умер. Кто любит, должен помнить, что не силой и страстью измеряют любовь, а нежностью и трепетным отношением.